Всем привет, дорогие друзья! С вами я, мистер Хэппи. Сегодня будем строить чудесный механизм, который я называю подогрев задницы. По-другому же он может называться печка там, ну или камин, как хотите. Берем, ставим два раздатчика, как показано на видео. И два кирпича, это тоже как показано на видео. Нужно с правой стороны 3 и с левой стороны 3. Соединяем это все сверху. Вот так. Спускаемся с флайинга. Ломаем блоки земли, как показано в видео. Берем раздатчик и нажимаем на Shift. Подходим. Так, это мы что-то сделали. Тут не то. Не то, ребят, не то. Так, ну, зашли мы на Shift. Поставили раздатчик, чтобы он обязательно смотрел вниз. Здесь будет тушиться наш пожар. Ну, точнее, огонь в камине. Итак, вот. Берем мелкие камни и застраиваем, как показано на видео. Железную решетку. Ставим сюда, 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 ну и сюда, конечно же. Так, берем обычный кирпич и входим на спину нашего камина. Будем делать механизм, с помощью которого он будет поджигаться. Ставим сюда кирпич. Берем редстоун и ставим его сверху, вот так. И берем повторитель, ставим так и так. И, естественно, редстоуном поворачиваем прямо к этим повторителям. Вот так. Ну, а механизм, в принципе, готов. Сейчас буду показывать его в действии. Заделаем нашу пробоину, которую мы сделали до этого. Вот так. Идем вперед с нашего механизма. Итак, будем ставить кнопку. Кнопку сюда, кнопку сюда. Итак, ребят, осталось только сделать огнево, с помощью которого будет гореть наш механизм. Загружаем в раздатчик огнева. Ну, ладно. Так, все, грузим в раздатчик нашего огнева. Берем еще одну. Еще, вот. Загрузили в два раздатчика. Теперь берем стандартное ведерко водички и заливаем в раздатчик, который стоит сверху. Ну, я же говорю, он будет тушить пожар. Так, наблюдаем. Поджигается, тушится, заливается. Продемонстрируем еще раз. Поджигается, тушится. Всем спасибо, дорогие друзья. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Пока.